Открываем с вами Евреям. 11 главу, глава о вере. Первый стих, мы все знаем об этом. Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Аминь. И сразу мы идем, 23 стих. Верою Моисей по рождению 3 месяца скрываем был родителями своими, ибо видели они, что дитя прекрасно, и не устрашились царского повеления. Верою Моисей, пришедший возраст, отказался называться сыном дочери фараонова. И лучше захотел страдать с народом Божьим, нежели иметь временное греховное наслаждение. И поношение Христова почел большим для себя богатством, нежели египетские сокровища, ибо он взирал на воздаяние. Аминь. Итак, пример Моисея также поможет нам увидеть что-то очень важное. Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Как бы две части, как я разделяю. Есть то, что ты ожидаешь, осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Твоя уверенность – это в невидимом, которое ты ожидаешь. Твоя уверенность находится в том невидимом, которое ты ожидаешь. Есть что-то невидимое, которое ты ожидаешь. И вера – это осуществление того невидимого, которого ты ожидаешь. Это важно, тут элемент веры. Потому что Библия говорит нам, что без веры угодить Богу невозможно. Ибо надобно или же нужно, чтобы каждый, чтобы всякий, ты и я, которые приходим к Богу, чтобы мы веровали, первое, что Бог есть. Это постулат. Самое важное, прежде всего, ты должен знать, что Бог есть. И второй, ищущим Его. Когда ты знаешь, что этот Бог, Он есть, тогда ты можешь начинать искать Его. Это 6 стих. Ищущим Его, Он воздает. Ищущим, Он воздает. И возвращая к Моисею, здесь написано, по рождению он был скрываем родителями своими. Ибо видели они, что дитя прекрасно, и они даже не боялись царское повеление. Моисей родился. И мы знаем историю, что они взяли корзину, положили ребенка. Нам с вами легче читать. Что для нас это? Что там такое? Ну взяли ребенка, ну взяли. Ну положили в корзинку, ну положили, опустили по Нилу. Что, трудно, что ли? Ну кто из нас это не сделает? Ну кто не сделает? Что? Прямо герой. Родители, прямо герой. Взяли просто смола, там, взяли эту корзину, хорошо обделали смолой, все, чтобы там воду не пропускали. Положили ребенка и по Нилу пустили. А по Нилу кто там гуляет, извините, такое слово гуляет, плавает. Крокодил. Не гена крокодил, а настоящий. Настоящие крокодилы. То есть младенец Моисея подвергался опасности. Он плыл вместе с крокодилами по Нилу. Кроме крокодилов, там еще и мошки. И все. То есть все, что было у Нила.
Я понимаю, что в Торонто все реки нечистые, все хорошо, там ничего такого нету. Ни мошек, ничего нету. Я просто вспоминаю своей Украины. Но в Беларуси такой точно нет. Нет. О, простите, я белорусский сказал, да? Итак, Нил, мошки, грязь, все это, крокодилы, все. И мама с Верой пустила ребенка. Нил мог бы убить этого ребенка. Река Нила могла бы убить этого ребенка, если бы Бог не сохранял жизнь. Нам просто легче. Положили, и потом там, кстати, прямо через стих там. Вот, ребенок, родители положили, и там сестра взяла, и то, о, это что-то корзина, давайте мне сюда, и все. О, все, прошло. Знаете, там был отрезок времени. Что там происходило, поверьте, это не шутки. Но Бог все равно хранил Моисея по Нилу. Он оберегал его. Когда крокодилы приходили, крокодилы смотрели, а это, наверное, сосед, крокодил тоже привет. Крокодилы мимо. Мошки приходили, там и змеи, и все. Я сейчас вам не буду говорить, какие там змеи есть, какие, знаете, мы не в таком уроке у нас. Но суть в том, что по Нилу была опасность. И реальная опасность для жизни. И Моисей был охраняем именно Богом. Аминь. И дальше написано здесь, 24 стих. Давайте прочтем очень внимательно. Это ключ этой проповеди. Верой Моисей, придя в возрасте, отказался называться сыном дочери фараоновой. Он назывался сыном дочери, но он не являлся сыном дочери фараона. Есть разница между являться, называться и быть. У нас, Библия говорит, что мы, которые родились от Бога, мы являемся, мы настоящие. Нас не просто называют. И быть нужно. Аминь. И здесь Моисей, он сын дочери фараона. Если вы смотрите другие переводы, французский, английский, написано, что он носил титул сын дочери фараона. Другими словами, его натура, его настоящее происхождение было не египетское. Он был еврей из евреев. Но сама обстановка сделала так, сама ситуация, Бог решил его скрыть именно среди врагов. У Бога есть юмор. Хорошее чувство юмора. Бог скрыл его не в другое место далеко. Теперь Бог скрыл его там, среди врагов. Он был скрываем там, среди них. Он рос там. Он рос в чем? Смотрите, что написано там. 26 стих, 25 и так далее. Богатство. У него было все. У него, то есть написано здесь, что он отказался, и написано, что он решил пострадать, нежели иметь временное греховное наслаждение. Тут простыми словами написано временное греховное наслаждение. Но о чем, о каких греховных наслаждениях речь идет? Это богатство египетское. Это почести. Это все, что он мог иметь как сын дочери фараона. Это почтение, это уважение, это жить в замке. Это все это было его. И он рос в этом. Он жил в этом. Но Библия говорит нам, это в Деянии 7 главу, что, и даже в начале Библии, что, книги Бытия, что однажды он проходил, он увидел, что один египтянин бьет еврея.
И он заступился за брата. Стоп, о каком брате ты говоришь? Ты же вроде как... Ты же вроде должен быть как египтянин. Ты, при чем тут брат? Потому что внутри он был евреем. Снаружи египтянин. Двоедушие, так скажем. Две личности. Внутри он понимал, кто он. Но там, где он рос, то, что его окружало, все это также была часть его жизни. И он как-то втихаря заступился. Да, хорошо. Другой раз он увидел два брата, которые между собой спорят. Два брата, два еврея. Он решил заступиться, ему сказали, ему дали очень хороший ответ. Кто тебя поставил судьей? Другими словами, не твое дело и не лезь. Он понял. Потом это стало известно. О чем я все здесь показываю? Моисей, хотя он жил у фараона, он жил во дворце. Но то, что мама дала ему, что-то было в нем уже посеяно. Поэтому, дорогие родители, я хочу вам сказать, никогда не тревожьтесь, делайте все возможное, чтобы наши дети, давайте будем делать вернее, все возможное, чтобы дети, они слушали Слово Божие. Мы не знаем, когда это Слово сработает. Наше дело представлять их перед Богом, чтобы они имели возможность слушать Слово Божие. Что-то все равно остается. И мы не знаем, когда будет нужно востребовать то, что было вложено в нем с детства. Библия говорит нам, что 24 стих. Верою, через веру, придя в возрасте, Моисей отказался. Послушайте, здесь именно главная цель проповеди. Мы все в Боге, мы возрастаем. Разные возраста у нас, разные ситуации. Кто в Боге 5, кто 10, нет разницы. Послушай, однажды ты и я, нам нужно прийти к какому-то возрасту, когда мы скажем, нет, я это больше не должен делать. Так просто Моисей бы это не сказал. Возможно, он мучился в своей совести. Но он еще не мог рисковать. Он понял, я еще не могу, я умру. То есть, возможно, он не мог. Но как-то помогу. Как-то я, бьют того, как-то защищу его там аккуратно, там одного. Но когда написано, верою Моисей, придя в возраст. Почему важно, чтобы ты и я, мы возрастали? Потому что есть определенные враги, есть определенные ситуации, есть определенные вещи в твоей жизни, в моей жизни, которые мы не сможем победить, если мы останемся на том же духовном уровне. Нужно расти духовно, чтобы потом стать и сказать, все, я отказываюсь, я больше не сын фараона. Я еврей. А все это время, каким ты был? Не, я был евреем, но внутри. Я еще не мог как-то сказать, что не мог. Как жить, я не знаю. Послушай. Есть грехи. Есть вещи, которые тебя сегодня одолевают. Есть ситуации, которые ты не можешь противостать. Ты не можешь. Тебе нужно прежде всего что? Подняться в вере. Веру поднимаешь через Слово Божье, через общение твое личное с Богом. Потому что это шаг веры, ты будешь идти на это сражение, как Давид. Он вышел перед Голиафом верою. Есть время,
когда ты должен встать, ты достигаешь какой-то возраст духовный. Некоторые вещи ты уже победил, заметь. Но некоторые ты еще не победил. Почему? Другие вещи требуют от тебя, чтобы ты возрастал еще. Если ты не будешь заниматься своим духовным возрастанием, эта ситуация так и останется у тебя. Если ты не будешь заниматься духовным ростом своим, если ты не будешь заниматься, как сказать, духовным образованием, духовным насыщением, духовным питанием своим, те же вещи. Поэтому я мыслю христианин. Как? Он просто не хочет расти. Если он начнет расти, он поймет это сразу. Мы смотрим, человек давно в церкви, давно, он какие-то ситуации, то же самое, то в мир, то так, и не побеждает. И давайте за меня помолитесь, приходите, все. Да, мы все приходили, когда ты был еще в коляске, согласны. Мы все бежали, но ты же как-то же возрос. Верою, когда он пришел в какой-то возраст, ты и я, нам нужно прийти в возраст. Есть такой возраст. Есть возраст. Это не время, когда тебе Бог скрывает, когда Бог скрывал Моисея. Нет. Это уже Моисей. Вы читаете внимательно. Не Бог каким-то... Нет, это верой. Он, Моисей, когда он пришел в такой возраст, он решился. То, в чем ты находишься, дорогой брат. Та ситуация, с которой ты сражаешься уже долгое время. Возможно, единственная причина, потому что ты не занимаешься духовным возрастанием. Стоит тебе только чуть-чуть возрастать, чуть-чуть, ты увидишь, что ты сможешь его победить. И вся наша жизнь христианская так и построена. Растешь в вере, побеждаешь. Растешь, побеждаешь. И до конца жизни так и будет. Не иначе. Церковь, давайте молитесь за меня, у меня такая проблема. И молятся. А ты сам хоть молишься? Ну, когда получается. Стоп. Я таких крестьян видел. То есть ситуация сразу бьет по всем. Молитесь, смс-ки, молитесь, фейсбук, весь мир, молитесь за ситуацию такую. Молятся там группы ходатаев, группы молитвенников, группы таких, группы за Христа, группы за молитвы, группы ночных молитвенников. Все. И спросить у этого человека самого, ты сколько времени уделяешь молитве, тоже ситуация, которую ты всем сказал молиться. Не, я верю, что в единстве есть сила. Пожалуйста, стоит тебе возрастать. Стоит мне возрастать. Аминь. Единственное, верою Моисей, придя в возрасте. И поэтому апостол, здесь написано даже 25. И он лучше захотел страдать с народом Божьим. Чтобы ты захотел пострадать с народом Божьим, нежели иметь все эти богатства, все, что-то здесь должно было произойти. Когда ты решаешь, одно из признаков, что человек растет, это то, что он берет на себя что? Ответственность. Есть христиане, которые в церкви давно, ни за что не отвечают. Я христианин. Радуйтесь, что я в церковь прихожу. А то приходить не буду. И когда приходит прямо праздники, все вокруг. Уа! О, Мария Петровна, вас ради видит. Слава Богу. Конечно, мы же не скажем, что мы против вас видеть. Но такого же никто не скажет. Мы всегда искренне с лукавством говорим, мы рады вас видеть. Ну, как раз возраст, признак, что ты решаешь пострадать ради. Поэтому апостол Павел говорит, что я все считаю
za SOR. Radi prevashodstva познание Его. Я расту, и с каждым разом я понимаю, что есть что-то лучшее. И иногда в церкви люди не понимают. Человек, который давно в церкви, какие-то вещи Бог ему говорили, пастор говорит ему, тебе это делать не надо. А другому человеку, пастор как бы на это закрывает глаза. И человек обижается, пастор, как это так? Это неправильно, это несправедливо. Это как это, почему ему можно, а мне нельзя? Ну просто ты уже возрос. Тебе это не надо. Ну пусть он еще ковыряется там, он, по его возрасту можно, мы понимаем, мы помогаем ему расти. Но ты не должен на него смотреть на маленького. Не смотри на этого маленького. Ты говоришь, пастор, почему мне тоже не так? Ну просто я с тобой по-другому говорю, ты взрослый, я хочу, чтобы ты еще дальше. Но не сравнивай себя с меньшим, с худшим, сравнивай себя со Христом. Аминь. Аминь. Те вещи, которые раньше атаковали тебя. Апостол Павел, он покаялся в начале верования. Хотели убить его. Его там и братья спускали там через ведро, там, спустили там, через стену, через корзину, спустили его. Лишь вы только не убили. Это тот же самый Павел, который требует суда, я хочу умереть для Христа. Вы понимаете, о чем это говорит нам? Он рос настолько, что он понимал, что смерть для меня приобретение. Смерть, где твоя жала? Где она? Я теперь уже не боюсь смерти. Мне не нужна веревка, чтобы меня спускали через стену. Не нужна уже. О Моисее. Давайте с вами поговорим о Моисее. Этот Нил, который его чуть-чуть не убил, там мошки, крокодилы. Он возрос, стал большим и пришел на берегу. Нил, ты где? Иди сюда, Нил, иди, становись. Где моя палочка? Вот на тебе, ба! Нил пополам. Те же самые вещи, которые хотели его убить. Теперь он возрастает. Он побеждает, и Нил побеждает. Смотрите. Те же самые, почему? Есть что-то, когда ты возрастаешь. Есть что-то потрясающее, когда ты решаешь отдать Богу все. Ты возрастаешь. Аминь. И последние стихи я зачитаю. О, слава Богу. Филиппийцам. 3 главу. 7 стиха. Но что для меня было, это слова апостола Павла, но что для меня было преимуществом, то ради Христа я почел, читаю. То есть не настолько нужно. Да, и все почитаю, читаю ради превосходства. Есть превосходство. То есть есть что-то лучшее по отношению к другим. Слово превосходство это то, что характеризует то, что есть что-то и есть другое, и по сравнению это лучше. И он говорит, есть. И да, и все почитаю, читаю ради превосходства познания Христа Иисуса. Есть превосходство в познании Христа. В познании Бога. Когда мы приходим в возрасте, как отцы, когда мы растем, когда мы познаем Бога как безначального, потому что Иисус и есть Бог. И дальше написано здесь. Для Него я от всего отказался. И все почитаю за ссор, чтобы приобрести Христа. 10 стих. Чтобы познать Его, и силу воскресения Его, и участие в страданиях Его, сообразуясь смерть Его. Это Павел говорит о таких вещах. Чтобы достигнуть воскресения мертвых. Говорю так не потому, что я уже достиг или усовершенствовался. Нет, не об этом. Но стремлюсь
не достигну ли и я, как достиг меня Христос. Братья, я не почитаю себя достигшим, а только забивая заднее и простираясь вперед. Стремлюсь к цели, к почести высшего звания Божьего во Христе Иисусе. Дорогая церковь, итак, каждому из вас и себе. Итак, кто из вас совершен, так должен мыслить. Если же вы о чем иначе мыслите, то и это, то, что я вам сегодня говорил, Бог вам откроет. Впрочем, до чего мы достигли, так и должны мыслить, и потому правильно жить. Аминь. Как вы достигли, как вы познали, так и должны идти и жить. То, о чем я сегодня говорил, на самом деле, это для того, чтобы созидать каждого из нас. Созидать нашу духовную жизнь. И показывать нам, что для того, чтобы нам достигать эти победы, чтобы расти, прийти в этом возрасте, тебе нужны служители, которые мы читали в начале. Они для этого и есть. Аминь. Мы читали об этом. Они как раз и помогут тебе и мне возрастать, становиться сильным, чтобы каждый из нас, встретив своего Голиафа, мог сказать: нет, я тебя не боюсь. Я уже возрос. Сегодня матч-реванш. Сегодня матч-реванш. Поэтому, дорогой брат, дорогая сестра, ты знаешь свою жизнь, ты знаешь свои сражения, ты знаешь свои Голиафы, ты знаешь все, что нужно знать о твоих врагах. Ключ возрастай. И верой принимай решение действовать, и ты будешь одерживать победу. Воздайте Богу большую славу. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя.